尊敬的习近平主席，尊敬的普京总统，各位贵宾，中俄两国合作文件签字仪式现在开始。 Уважаемый председатель Си Цзиньпин, уважаемый президент Владимир Владимирович Путин, дамы и господа, начинается церемония подписания документов. 首先，请习近平主席和普京总统签署中华人民共和国和俄罗斯联邦在两国建交75周年之际，关于深化新时代全面战略协作伙伴关系的联合声明。 Председатель Си Цзиньпин и президент Владимир Путин подписывают совместное заявление Китайской Народной Республики и Российской Федерации об углублении отношений всеобъемлющего партнерства и стратегического взаимодействия, вступавших в новую эпоху в контексте 75-летия установления дипломатических отношений между двумя странами. 接下来，请两国元首见证签署10个文本。 Далее в присутствии глав двух стран подписывают 10 документов. 请郑三杰主任和切昆科夫部长、王文涛部长和列什特尼可夫部长入座。 Господин Чжэн Шаньце и господин Алексей Чекунгов, господин Ван Вентау и господин Максим Решетников. 他们签署的是黑瞎子岛保护开发规划、基础设施和工程建设合作亮背。 Подписывают единую концепцию развития острова Хэйсяцзида Большой Уссурийский и меморандум о содействии развитию сотрудничества в сфере инфраструктурного и инженерного строительства. «下面，请于建华署长和丹克维尔特局长、傅华社长和孔德拉绍夫社长入座。 Господин Ю Цзяньхуа и господин Сергей Данкверт, господин Фу Хуа и господин Алексей Кондрашов. 他们签署的是牛肉、菊芋舒华检疫议定书、新门合作协议。 Подписывают протоколы о требованиях к говядине и топинамбуру, экспортируемым в Китай, и соглашение об обмене информацией и сотрудничестве.
请交换。 Пожалуйста, определяйтесь документами. 下面，请于建华署长和波波娃局长、傅华社长和机械疗副社长入座。 Господин Юй Цзиньхуа и госпожа Анна Попова, господин Фу Хуа и господин Дмитрий Киселев. 他们签署的是卫生检疫合作协议、金砖国家专家论坛备忘录。 Подписывают план совместных действий по реализации соглашения о сотрудничестве в области санитарной охраны территорий и меморандум о проведении экспертного форума стран БРИКС.下面，请盛海雄台长和扎罗夫总裁、关智欧局长和科兹洛夫部长入座。 Господин Шен Хайсюн и господин Александр Жаров, господин Гуан Чжиоу и господин Александр Козлов. 他们签署的是传媒合作备忘录、猫科动物保护协议。 Подписывают меморандум о медиасотрудничестве и соглашение о создании трансграничного резервата «Земля больших кошек».下面，请任鸿斌会长和列比克主席入座。 Господин Джен Хомбин и господин Алексей Ребик. 他们签署的是贸促会与实业俄罗斯合作备忘录。 Подписывают меморандум о сотрудничестве между Китайским комитетом по содействию международной торговле и общественной организацией «Деловая Россия».嗯，我先讲吧。是我先讲吧。中俄两国元首共同会见记者，现在开始。 Начинается совместная пресс-конференция председателя Китая и президента России. 首先，请习近平主席致辞。 Имею честь предоставить слово председателю Си Цзиньпину. 尊敬的普京总统， Уважаемый президент Путин, 各位媒体朋友， дорогие корреспонденты, 大家好， добрый день. 很高兴同 Очень рад 普京总统一 вместе 道 с 和大家见 президентом 面。 Путиным встретиться с вами. 普京总统这次对 Президент 中国 Путин 进行 совершает 国事访问， первый зарубежный и 是他 государственный 开 визит 启新一 на 届 новом 总统 президентском 任期 сроке 后的 именно 首 в 次访 Китай, 问，充分体现了 что 普 убедительно 京总统本人 показывает 和俄 большое 方对 внимание 发展中 лично 俄关系 господина 的高度 президента 重视。 и российской стороны к 我对此 развитию 予以积 отношений 极 с 评价， Китаем. 对普京 Я 总统 позитивно 到 это 访表示 оцениваю 热烈 и 欢迎。 горячо приветствую президента Путина. 刚才我同普 Только 京总 что 统举 мы с 行了 господином 坦诚 президентом 友好、 провели 内 откровенные, 容丰富 дружеские 的 и содержательные 会谈。 переговоры. 全面总结了建交
Успешный опыт развития двусторонних связей, накопленный за 75 лет после установления этих отношений, обстоятельно обменялись мнениями по двусторонней повестке и актуальным международным и региональным тематикам, представляющим взаимный интерес. Определили задачи и планы дальнейшего развития китайско-российских отношений и многопланового сотрудничества. Мы подписали совместное заявление КНР и Российской Федерации об углублении отношений всеобъемлющего партнерства и стратегического взаимодействия, вступающих в новую эпоху в контексте 75-летия установления дипломатических отношений. Наше присутствие был подписан целый ряд значимых межправительственных и межведомственных документов. Придан новый мощный импульс поступательному развитию китайско-российских отношений. В этом году отмечается 75-летие установления дипломатических отношений между Китаем и Россией. За 3/4 века наши отношения преодолели сложности и стали еще крепче. Следует отметить, что с момента вступления в новую эпоху непрерывно повышается уровень двусторонних отношений, обогащается содержание сотрудничества. Идея дружбы навеки глубоко укоренилась в сознании людей. Китай и Россия показали другим пример выстраивания межгосударственных отношений нового типа и отношений между крупными соседями. Все это стало возможным благодаря тому, что обе стороны привержены следующим 5 принципам. Первый. На основе взаимоуважения твердо поддерживать друг друга по вопросам, касающимся коренных интересов обеих сторон. Мы с президентом Путиным едины в том, что нам удалось выработать новую модель развития отношений между крупными и соседними государствами именно на основе взаимоуважения, равенства и взаимной решительной поддержки в вопросах, представляющих ключевые интересы и актуальной озабоченности друг друга. В этом заключается стержневная суть китайско-российского всеобъемлющего партнерства и стратегического взаимодействия в новую эпоху. Стороны будут в духе неприсоединения к блокам, неконфронтации и ненаправленности против третьих сторон, последовательно углублять политические взаимодоверия, уважать самостоятельно выбранный путь развития, твердо поддерживать друг друга на пути к совместному процветанию и возрождению. Второе. Придерживаться обоюдного выигрыша для формирования новой архитектуры взаимовыгодного сотрудничества. В прошлом году наш товарооборот превысил $240 миллиардов США, увеличившись почти в 2,7 раза по сравнению с показателем 10-летней давности. Это воплощение непрерывного углубления всестороннего взаимовыгодного сотрудничества между нашими странами. Мы с президентом Путиным сошли во мнении о необходимости выработать точки соприкосновения интересов, задействовать собственные преимущества для интеграции интересов и общих начинаний. Важно продолжать оптимизировать структуру сотрудничества, закреплять динамику в торговой и других традиционных сферах взаимодействия, поддерживать создание сети площадок фундаментальных научных исследований, раскрывать потенциал сотрудничества в передовых отраслях, укреплять кооперацию по пограничным пунктам пропуска и в транспортной области, обеспечивать стабильность глобальных цепочек производства и поставок. Третье. Придерживаться многовековой дружбы и передавать факел этой дружбы из поколения в поколение. Китай и Россия славятся древней историей и блестящей культурой. Произведения Пушкина и Толстого читают в простых китайских семьях. А традиционная китайская культура в лице пекинской оперы и тайцзичуань пользуется большой популярностью среди российского народа.
В настоящее время стороны непрерывно расширяют культурно-гуманитарные обмены в контексте реализации китайско-российской дорожной карты гуманитарного сотрудничества до 2030 года. Мы с президентом Путиным объявили 2024-2025 годы годами культуры Китая и России. Решили провести целый ряд общедоступных, популярных и оживленных культурных мероприятий для углубления обменов между общественными кругами и регионами двух стран в интересах сближения наших народов. Четвертое. В духе стратегического взаимодействия продвигать развитие глобального управления в верном русле. Китай и Россия твердо отстаивают ООН-центричную международную систему и основанные на международном праве миропорядок, тесно координируют позиции на таких многосторонних площадках, как ООН, АТС и Большой Двадцатки, продвигают становление многополярного мира и процесс экономической глобализации за счет подлинной многосторонности. Будем твердо поддерживать друг друга в контексте российского председательства в БРИКС в этом году и китайского председательства в ШОС со второго полугодия. Формировать более всесторонние, тесные, практические и инклюзивные партнерства высокого качества в интересах объединения и укрепления глобального Юга. Пятое. Продвигать политические урегулирования проблем горячих точек ради правды и справедливости. В сегодняшнем мире все еще свирепствует менталитет холодной войны, односторонняя гегемония, блоковая конфронтация и политика силы напрямую угрожают миру во всем мире и безопасности всех стран. Мы с президентом Путиным отметили безотлагательности урегулирования палестино-израильского конфликта и необходимости решения палестинского вопроса на основе двухгосударственной формулы при выполнении резолюции ООН. Китай и Россия воспринимают политическое урегулирование как правильный путь решения украинского кризиса. Позиция Китая по этому вопросу последовательна и ясна, а именно соблюдение норм и принципов Устава ООН, уважение государственного суверенитета и территориальной целостности всех стран, их рациональных озабоченностей о безопасности, формирование новой, сбалансированной, эффективной и устойчивой архитектуры безопасности. Китайская страна надеется на скорейшее возобновление мира и стабильности на европейском континенте и готова продолжать свою конструктивную роль. В народе Китая говорят, гора образуется за счет накопления земли, а океан формируется за счет накопления воды. Благодаря 75-летним усилиям многовековая дружба и всестороннее сотрудничество Китая и России формирует мощную силу для преодоления трудностей и покорения новых вершин. Стоя на новой отправной точке истории, Китай и Россия будут оставаться приверженными своей изначальной цели на благо двух народов, с чувством ответственности внести должный вклад в дело поддержания прочного мира и развития на планете. Спасибо. Благодарю за внимание. Уважаемый господин председатель Си Цзиньпинь, дорогие друзья, товарищи, дамы и господа, прежде всего хотел бы поблагодарить председателя Китайской Народной Республики и всех наших китайских коллег за теплый прием. Вот мы сейчас с председателем обменивались мнениями, когда шли в этот зал.
действительно китайские друзья смогли создать дружескую, теплую атмосферу и в то же время очень прагматичную, насыщенную деловой частью, конструктивную атмосферу, которая помогает нам работать. Только что проведенные переговоры показали то большое значение, которое и в Москве, и в Пекине придают развитию и укреплению российско-китайского всеобъемлющего партнерства и стратегического взаимодействия. Это партнерство, несомненно, служит образцом того, как должны выстраиваться связи между государствами-соседями. Высокий уровень и особый характер российско-китайских отношений ярко подтверждается еще и тем, что председатель Си Цзиньпинь, как вы помните, и это было сказано сейчас, посетил Россию с государственным визитом вскоре после переизбрания его на пост главы Китайской Народной Республики в марте прошлого года. И логично, что свой первый, после официального вступления в должность президента России, зарубежный визит я совершил именно в Китай. Конечно, здесь есть определенный символизм, но не только эти мероприятия насыщены конкретным содержанием, очень полезны, помогают нам сверять часы и двигаться вперед по тому пути, который мы с председателем Китайской Народной Республики определяем. Мы находимся в постоянном контакте, и помимо регулярного проведения двухсторонних саммитов, встречаемся на полях многосторонних мероприятий, общаемся по телефону, что позволяет обсуждать любые, даже самые непростые проблемы, держать на личном контроле все насущные вопросы российско-китайской и международной повестки дня. Отмечу, что нынешний государственный визит проходит в год 75-летия установления дипломатических отношений. Наша страна первой признала Китайскую Народную Республику 2 октября 1949 года, буквально на следующий день после ее провозглашения. Оказала масштабную помощь на начальном этапе становления ее политической системы, государственных институтов и экономики. И впоследствии, на протяжении десятилетий, наше сотрудничество крепло и развивалось. Нами совместно накоплен полезный опыт многопланового взаимовыгодного партнерства, в нашем общем багаже крупные достижения в самых разных областях. В теплой, товарищеской и конструктивной атмосфере обсудили сегодня с председателем Си Цзиньпинем состояние и перспективы двустороннего сотрудничества. С удовлетворением констатировали интенсивность диалога в сфере политики, безопасности, высокую поступательную динамику экономических обменов, расширение гуманитарных контактов, эффективную координацию на международной арене. Особо отмечу принятое нами совместное заявление, в котором поставлены новые масштабные задачи и долгосрочные ориентиры развития всего комплекса российско-китайских связей. Их достижению также, несомненно, будет способствовать реализация объемного пакета межправительственных, межведомственных и коммерческих соглашений, подготовленных к этому визиту. Конечно же, приоритетной в ходе наших переговоров была тематика торгово-инвестиционного взаимодействия. Учитывая, что Китай прочно занимает позицию ведущего внешнеторгового партнера России, а наша страна по итогам прошлого года вышла на 4-е место в экспортно-импортном балансе Китайской Народной Республики. В 2023 году товарооборот прибавил четверть, установив новый рекорд по китайской статистике – 240 миллиардов долларов. У нас небольшое расхождение, но в целом вот такая цифра абсолютно является корректной. Особо отмечу, рост российского экспорта продовольствия на китайский рынок более чем в 1,5 раза, до 7,6 миллиардов долларов. В целом же двусторонний товарооборот сельхозпродукции увеличился на 40%, до 9,7 миллиардов долларов. И есть все основания полагать, что этот сегмент торговли будет расширяться и далее. Активно развивается инвестиционное сотрудничество, растет совокупный объем встречных капиталовложений. По линии профильной межправкомиссии реализуются или готовятся к реализации более 80 приоритетных проектов на сумму порядка 200 миллиардов долларов.
Углублению торгово-инвестиционных связей заметно поспособствовали своевременно предпринятые скоординированные шаги по переводу расчетов между нашими странами в национальные валюты. Доля рубля и юаня в российско-китайских коммерческих операциях превышает уже 90%. И этот показатель продолжает расти. А значит, можно говорить о том, что взаимная торговля и инвестиции надежно защищены от влияния третьих стран и негативных тенденций на мировых валютных рынках. В этом контексте мы договорились, что Россия и Китай будут и далее укреплять контакты по линии кредитно-банковских учреждений, энергично задействовать национальные платежные системы для обслуживания наших экономических операторов. Естественно, в ходе переговоров подробно рассматривалась тематика сотрудничества в энергетике, которая продвигается высокими темпами. Это одно из приоритетных для нас направлений. И у нас есть конкретные планы по углублению работы в сфере энергетического взаимодействия. Российско-китайское взаимодействие в энергетике не ограничивается только углеводородами. Укрепляется сотрудничество в мирном атоме. Росатом возводит на территории КНР энергоблоки российского дизайна на Тяньваньской АЭС и АЭС Сюндапу. Ввод их в эксплуатацию внесет заметный вклад в энергообеспечение китайской экономики, поможет в снабжении китайских предприятий и домохозяйств недорогой и чистой энергией. Также с участием России в КНР создана экспериментальная установка на быстрых нейтронах и идет строительство нового демонстративного быстрого реактора. В свою очередь, при содействии китайских партнеров в подмосковном городе Дубне на базе Объединенного института ядерных исследований строится ускорительный комплекс НИКа. Эксперименты и опыты на этом коллайдере позволят реализовать прорывные мегасайенс-проекты, которые по масштабу не под силу в одиночку ни одной стране мира. Что касается двусторонней промышленной кооперации, то мы приветствуем активное расширение присутствия на российском рынке китайских автоконцернов и производителей бытовой техники. Вот мы знаем, председатель сейчас говорил в ходе наших переговоров о негативном влиянии всяких незаконных акций, санкций, ограничений. Мы приветствуем сотрудничество с китайскими друзьями и в сфере производства автомобилей, где китайские друзья добиваются явных, совершенно очевидных успехов и преимуществ в конкурентной борьбе, честной конкурентной борьбе. Мы приветствуем сотрудничество и будем развивать дальше. Осуществляются также крупные совместные проекты в цветной металлургии, химической, целлюлозной промышленности, в биотехнологии, фармацевтике, освоении космоса и многих других наукоемких отраслях. Россия и Китай развивают международные транспортно-логистические коридоры. И в этих целях задействуется потенциал Транссибирской и Байкало-Амурской железнодорожных магистралей, Северного морского пути. Из года в год растут объемы встречных грузопассажирских перевозок. Чтобы сделать их более эффективными, слаженными усилиями наращиваем пропускную способность пограничных переходов, расширяем приграничную инфраструктуру. Россия и Китай самым энергичным образом развивают культурно-гуманитарное сотрудничество. Как уже упоминалось, 24-25 годы объявлены в наших странах перекрестными годами культуры. Их официальный старт будет дан сегодня вечером. Программа перекрестных годов весьма обширна. Она включает множество разноплановых культурных мероприятий, которые пройдут в 38 городах России и 51 городе Китая. Среди них фестивали и ярмарки, гастроли театров и ледовые шоу, музейные выставки, кинопоказы и многое другое. Хочу обратить внимание, что в феврале в Москве при поддержке мэрии города впервые был официально отпразднован Новый год по китайскому календарю. Должен сказать, что его красочные мероприятия прошли с большим размахом и понравились сотням тысяч горожан. Крепнут и двусторонние связи в области образования. В Китае и в России, соответственно, обучаются тысячи, десятки тысяч российских и китайских граждан. Завтра посетим Харбинский политехнический университет
Этот ведущий вуз китайский уже на протяжении нескольких лет, с 2019 года, успешно сотрудничает с Московским государственным техническим университетом имени Баумана. А совсем скоро там же, в Харбине, в партнерстве с Санкт-Петербургским государственным университетом будет открыт и российско-китайский учебный центр по естественным наукам. Увеличиваются взаимные туристические потоки, чему во многом способствует действующий в обеих странах взаимный безвизовый режим для тургрупп. Так, в 2023 году в КНР побывало 734 тысячи российских граждан, а 477 тысяч китайских туристов посетили Россию. Развивается сотрудничество в сфере спорта. Китайские спортсмены продемонстрировали хорошие результаты на первом международном турнире «Игры будущего», прошедшем в феврале-марте в Казани. Это предложенный Россией новый формат спортивного движения, объединяющий наиболее динамичные спортивные дисциплины и киберспорт. Вот должен сказать всем присутствующим, честно говоря, я не думал, что это приобретет такой размах и вызовет такой большой интерес в мире среди молодых людей. Это, вы знаете, это интересное мероприятие. Сотни, да, миллионов людей, наверное, так или иначе в киберпространстве присутствовали на этих мероприятиях. И мы надеемся, что Китай станет его активным сподвижником и примет одно из ближайших мероприятий в рамках игр будущего у себя. Мы также ждем атлетов из КНР на запланированных в России в 2024 году крупных спортивных мероприятиях, таких как игры БРИКС, летние игры «Дети Азии» и всемирные игры дружбы. Наши переговоры вновь продемонстрировали, что подходы России и Китая ко многим международным и региональным проблемам близки или совпадают. Обе страны проводят независимую и самостоятельную внешнюю политику. Мы солидарно работаем над формированием более справедливого и демократического многополярного мироустройства, которое должно опираться на центральную роль Организации Объединенных Наций и ее Совета Безопасности, международное право, культурно-цивилизационное многообразие, выверенный баланс интересов всех участников мирового сообщества. С этих позиций Россия и Китай плодотворно взаимодействуют в БРИКС, где Россия председательствует в нынешнем году, и в Шанхайской организации сотрудничества, председательство в котором перейдет к Китаю в июле. Разумеется, наши страны настроены продолжать усилия по сопряжению интеграционных процессов в рамках Евразес и китайской инициативы «Один пояс, один путь» с прицелом на формирование в перспективе большого евразийского партнерства. И именно поэтому наши страны ратуют за оздоровление глобального экономического управления, за реформирование и деполитизацию многосторонних институтов, таких как Всемирная торговая организация, Группа 20, Форум Азиатско-Тихоокеанского экономического сотрудничества и их приведение в соответствие с современными реалиями. Считаем необходимым вести дело к построению надежной и адекватной архитектуры безопасности в Азиатско-Тихоокеанском регионе, в которой нет места закрытым военно-политическим альянсам. Мы считаем, что это очень вредно и контрпродуктивно, создание таких альянсов. Мы договорились с председателем Си Цзиньпинем подробно обсудить весь комплекс внешнеполитической повестки дня на неформальной встрече сегодня вечером. Безусловно, я со своей стороны проинформирую председателя Китайской Народной Республики о ситуации, которая складывается вокруг украинского кризиса. Мы признательны китайским друзьям, коллегам за те инициативы, которые они выдвигают по урегулированию этой проблемы. Уважаемые дамы и господа, программа нашего государственного визита весьма насыщена. Сегодня предстоит еще ряд совместных с председателем Си Цзиньпинем мероприятий, а также встреча с премьером Госсовета КНР Литяном. А завтра российская делегация посетит Харбин, где примет участие в церемонии открытия 8-й российско-китайской выставки «Экспо» и 4-го форума регионов двух стран. Кроме того, пообщаемся и со студентами, преподавателями Харбинского политехнического университета. Уважаемые коллеги, хотел бы
искренне поблагодарить председателя Си Цзиньпиня и всех наших китайских коллег за гостеприимство. Исхожу из того, что нынешний визит и наши переговоры послужат дальнейшему укреплению российско-китайской дружбы, будут способствовать благополучию и процветанию наших стран и народов. Благодарю вас за внимание. 中俄两国元首共见记者到此结束，感谢习近平主席和普京总统，感谢各位贵宾和记者。 Завершена совместная пресс-конференция. Благодарю вас, уважаемый председатель Си Цзиньпин. Благодарю вас, уважаемый президент Путин. Спасибо всем.